Итак, дорогие друзья, сегодня у нас на обзоре Renault Trafic. И случилась у нас сегодня какая-то непонятная поломка. Расскажу немножко вкратце, что произошло. То бишь, придя на работу, я прогрел машину, поехал, все хорошо. Проехал, не знаю, там километров 5. Что у меня происходит? Нажимаю педаль газа, а машина, едет 40 и выше не набирает. Педаль нажимаешь в пол, она особо не реагирует. В чем причина, пока не знаю. Поэтому будем разбираться, будем искать проблему и расскажем вам, как мы отремонтировали свой автомобиль. Так что вот как-то так. Или вот, как бы на примере могу показать. Сейчас нажму педаль газа я в пол, посмотрим, что происходит. Сзади у нас идет просто дым. Вот такая вот беда. Поэтому будем искать решение. Обороты не набирает, зато дымит конкретно. В чем причина, пока не знаю. Буду искать.